В эфире интеллектуально-познавательный телеэкранерудить и я, ведущий Рамзан Абуев. Салам алейкум, друзья. Сегодня у нас в гостях победитель республиканского конкурса Дешин Гоузанча Айшат Нагамирзаева и ее сестра, победитель муниципального этапа Олимпиады по чеченской литературе Мариам Нагамирзаева. Маршал Элши. Мариам, я вот никогда не принимал участие в Олимпиадах. Расскажите вообще, в каком формате бывают вот эти задания? Да, расскажу. Я каждый год участвую в Олимпиадах по чеченской литературе и языку, потому что меня привлекает наша чеченская культура. Для меня это все очень близко. Я не раз становилась победителем в этих Олимпиадах. Как проходят такие мероприятия? Ну, все достаточно строго. Это действительно экзамен, нам раздают работы, мы все должны строго заполнять. Что касается заданий, бывают тесты, бывают сочинения. Мне нравится больше писать сочинения, потому что я могу высказать свое мнение. Сколько бывает вообще заданий? Заданий, ну, в районе 14-15 заданий в тесте. И, как правило, последнее задание отводится на сочинение. Айшат, расскажите, пожалуйста, немного про свой конкурс, в котором вы стали победителем. Конкурсы, связанные с чтением стихотворений, у нас в республике проходят довольно часто, и тот, в котором участвовала я, проходил в рамках Года чеченского языка. Первым этапом был отборочный, мы отправляли свои выступления в формате видео. И все, кто прошли, участвовали уже в финальном этапе, на который я и прошла. Участников было довольно много, и ребята были действительно достойные выступления у них. Вот в таком формате проходили данные конкурсы. То есть вы читали стихотворение? Да. Собственного сочинения? Нет, на данном конкурсе читались стихи известных поэтов чеченских. Но в целом вы пишете? Да, пишу. Про что пишете и что вас вообще вдохновляет? Вдохновляет меня преимущественно наша чеченская литература. Можно сказать, что я на ней воспитывалась с самого раннего детства. Пишу в основном на философские темы, о родине, о языке, на такие темы. Айшат, ты учишься по специальности английская и чеченская филология. Вот какие-то параллели, чем там схожи вот эти, казалось бы, совсем разные направления филологии? Я думаю, что несмотря на такое, казалось бы, большое расстояние между двумя этими направлениями, английская и чеченская филология, и зарубежные писатели, и наши всегда успевают одну и ту же тему — человечность, милосердие и любовь ко всему окружающему. Думаю, что это такие темы, которые являются связующим звеном для любой литературы, любой нации. Хороший ответ, кстати. Лучшее, что может быть у любого народа. Да, это абсолютно верно. Если вы готовы, давайте мы перейдем к игре. У нас есть 3 подсказки, из которых вам необходимо выбрать оптимальные для вас 2. Это 50 на 50, право на ошибку и звонок другу. Что выберете? Мы можем выбрать только одну. 2. Давай выберем право на ошибку и ответ 50 на 50. Да, Право на ошибку и звонок 50 другу на не будем 50. использовать. И первый наш вопрос звучит так. В каком году вышел первый сборник Арбима Макаева «Волны Терека»? В 1935 году, в 1936 году, в 1940 году, в 1943 году? Смотри, насколько я помню, это произведение было в сборнике. Так, в каком-то первый сборник «Волны Терека». В 1940-м. Мне тоже кажется, это был период, когда период пика До творчества Арбима Макаева, когда он написал довольно много произведений, и
Именно в 1940 году он выпустил сборник «Теркантулы». Назывался он на чеченском. В него вошло чуть больше 70 стихотворений и несколько поэм. Ответ С. Ответ Да. С. Ответ принят. В 1940 году выходит первый сборник Арби Мамакаева «Волны терек». Это абсолютно верный ответ. В него вошло около 70 стихотворений и отрывки из 3 поэм. Стихи этой книги свидетельствуют о быстрорастущей творческой зрелости поэта. И второй вопрос. Как называется первое стихотворение Арби Мамакаева? «Рабфак», «Гнев», «Ленинский путь», «Волны терека». Так, я знаю. Первое стихотворение Арби Мамакаева называется «Рабфак». И это стихотворение было выпущено в альманахе «Кыам», насколько я «Кыам». помню. Да. Это стихотворение, я даже год могу назвать, 1934 был год год. это был. Да, называлось «Рабфак». Это Его был первое стихотворение. Как раз год, когда он поступил на рабочий факультет. Да, в том году он и написал это стихотворение «Рабфак». Ответ принят. «Рабфак», да. Многогранный творческий талант Арби Мамакаева проявился рано. Свое первое стихотворение «Рабфак» он написал в 1934 году. Это абсолютно верный ответ. Арби пришел в поэзию с теплыми лирическими стихами. Он воспевает природу родного края, светлые чувства лирического героя. Начинающий поэт поднимает в своем творчестве жгучие в национальной жизни темы, пытаясь по-своему осмыслить диалектику изменений психологии нового человека. И третий вопрос. Какое выражение принадлежит авторству Арби Мамакаева? Искусство все просить и жажда жить, недосягаемое совершенство. Осел тогда лишь узнал, что он осел, когда его за ухо потянули. Человек он умный, но чтобы умно поступать, одного ума мало. Истинно мужественное сердце должно встречать и победу, и поражение равно, со спокойным чувством души. Дело в том, что у Арби Мамакаева была довольно сложная и трагичная судьба, и события, связанные с этой своей судьбой, он описывал в своих мемуарах. И среди этих воспоминаний о прошлой жизни у него, насколько мне помнится, была такая цитата под номером «Т». «Истинно мужественное сердце должно встречать и победу, и поражение равно со спокойным чувством души». Я тоже это Потому помню. что он считал, что несмотря на то, какие тяжелые испытания выпадают на долю человека, он все равно должен стоять твердо на ногах и идти дальше по жизни. Ответ Д. Ответ принят. На самом деле, это мне очень нравится, вот это выражение, поэтому я и включил. Это абсолютно верный ответ. Вот, искусство все простить и жажда жить — это недосягаемое совершенство, это принадлежит Булату Акуджаве. Осел тогда лишь узнал, что он осел, когда его за ухо потянули. Это чеченская уже народная мудрость. Человек он умный, чтобы умно поступать, одного ума мало. Это уже слова Достоевского из произведения «Преступление и наказание». И следующий наш вопрос. Какую новую форму стихосложения привнес Арби Мамакаев в чеченскую поэзию? Силаба тоническая, хорей, амфибрахи, анапест. Арби Мамакаев является одним из основоположников чеченской литературы, и он занимает особое место в чеченской литературе. И особенностью является то, что он был новатором. Насколько мне известно, он внес около 5 новшеств в чеченскую литературу. Есть некоторые сомнения между первыми двумя ответами — силаботонической или дактиль. Поэтому мы воспользуемся, скорее всего, подсказкой. А какой? У нас есть 50 на 50 и Право на ошибку. право на ошибку. Смотри. Ответ амфибрахи и анапис мы точно исключаем. Нам, чтобы понять, что из этого верно, Давай все-таки воспользуемся подсказкой. какой? 50 на 50. Ответ 50 на 50, верно? И у вас остается силаботонический. А и С. А и С.
Ну, тогда, думаю, ответ очевиден. Не Вторая амфибрахий. Да, это не амфибрахий. Ответ Силаба силаботонический. тоническая. Ответ принят. Новаторство Арбима Макаева проявилось и в том, что он ввел в чеченскую поэзию новую форму стилосложения – силабо-тоническое. В его произведениях отражены лучшие традиции чеченской национальной поэзии того периода. Он развил эти традиции, ввел в поэзию новые приемы повествования в том числе. И следующий вопрос. Кто или что является героем стихотворения «Перед рассветом»? Обреки, природа, народ, девушка. Так. Перед рассветом. Мне кажется, что сразу что связано с природой. Это может оказаться вопрос Хорошая С логика. подвохом. с подвохом, да. Вопрос с подвохом. Ну почему это? Возможно, нет подвоха. Перед рассветом. Но название такое красивое. Связанное с природой. В творчестве Арбима Макаева я, если вдруг и встречала, то, наверное, очень редко стихи, связанные с обреками. Допустим, исключаем этот вариант. Девушка. Природа или народ, или Да, мне- девушка. Мне кажется, все-таки природа или народ. Природа или народ. Вначале мне показалось, что вариант народ не подойдет, но Здесь, конечно, вопрос, кто является героем, но одной из особенностей творчества Арбима Макаева является то, что природа у него живая, одушевленная и выступает самостоятельным героем. Поэтому мне кажется, что народ. ответ — природа. Каким бы очевидным он не казался, мне кажется, что Перед это ответ — природа. рассветом. Подвох или не подвох? Да, звучит Да. по-другому вопрос. Так. Ты думаешь, что природа? Да, мне кажется, что это природа. Мне почему-то кажется, что вариант С — народ. Перед рассветом. Потому что Арбима Макаев, мы знаем, какая у него была сложная жизнь и как долго он был вдали от своего родного чеченского народа. Скорее всего, свою грусть, свою тоску он смог передать в этом произведении. Я думаю, что вариант С — народ. Ты думаешь, что вариант Б — природа, да? Да, я все-таки склоняюсь к этому ответу. Природа. Может быть, Арбима Макаев, как ты сказала, вдали от родины представлял все же рассвет у себя в селении. Хорошо. Такое родное для него еще, из памяти детства. Ну, тогда давай вариант В. Хорошо. Природа. Вариант В — природа. Ответ принят. Данным стихотворением героем Природа. выступает природа. Абсолютно верный ответ. Он воспел образ летнего восхода солнца с его тишиной, предрассветным пением птиц, приятной прохладой и веянием чистоты. В его творчестве впервые в чеченской поэзии становятся устойчивыми образы природы. Следующий вопрос. Арбима Макаева называют чеченским Есениным, поэтом весны, чеченским Пушкиным, наследником Шандора Петёфи. Дело в том, что в те годы Есенин был поэтом, чтение которого не одобрялось. Однако Арбима Макаев все-таки сумел достать сборник его стихотворений Есенина и всегда носил эти стихи с собой, потому что ему очень нравилась тематика его произведений. Я думаю, что он сам старался на него походить, и именно поэтому, наверное, его и называли чеченским Есениным. Да. Чеченским Есениным. Я согласна. Насколько я помню, у него даже был титул
чеченский Есенин. Да. В обществе. Да, его так Ну, наверное, его называли. поэтому и называют. Да, поэтому я согласна. Ответ принят. Да. Особенно любил он стихи Сергея Есенина, Правильно. запрещенного в те времена для чтения и издания, как вы верно отметили, «Хэд», сборник которого, достав с большим трудом, всегда носил с собой. Мамакаев знал наизусть множество стихов любимого поэта, любил их рекламировать друзьям, пел песни на есенинские песни, его, безусловно, называли чеченским Есениным. Следующий вопрос. Какие пьесы принадлежат перу Арби Мамакаева? «Гнев», «Разведка», «Матрос Майрбек». «Гнев», «Разведка», «Ласточка». «В родной аул», «Песня о бессмертных», «Далеко в горах», «Другу юности», «Родные горы», «Матрос Майрбек». Знаете, в те времена, в 40-е годы, еще во время начала войны, нужно было поднимать дух народа. И в театрах ставились его пьесы Арби Мамакаева. И, насколько я помню, это были пьесы именно «Гнев», «Разведка» и «Матрос Майрбек». Поэтому я думаю, что это вариант А. Я тоже склоняюсь к этому ответу, поскольку точно знаю, что «В родной аул» — это повесть, которую он написал Да, а не в пьеса. 1940 году, а под вариантом ответа А находятся пьесы, которые принадлежат именно перу Арби Мамакаева. Да. Ответ принят. Написал Арби немало военно-патриотических стихов, а в театрах ставились его пьесы «Гнев», «Матрос Майрбек» и «Разведка», воспевающие доблесть Красной Армии на фронтах. Ответ А верный. И следующий вопрос. Какой жанр ввел Арби Мамакаев в чеченскую литературу? Эпистолярный, комедия характеров, роман-эпопея, скетч. Наверное, самое известное его произведение, которое мне самой нравится, «Нохчи Лямнашка в горах Чечни». И в этом произведении есть несколько писем, которые герои друг другу отправляют. Эпистолярный жанр, он именно связан с введением такой формы обращения друг к другу, как письмо героев. Я склоняюсь к ответу А, что это эпистолярный жанр. Да, я тоже думаю, что это ответ А, эпистолярный, потому что Арби Мамакаев в чеченской литературе был новатором, и одно из новшеств это было именно введение такого жанра, как эпистолярный жанр. Поэтому я согласна. Я думаю, Эпистолярный. что эпистолярный. Ответ принят. Арби Мамакаев впервые вводит эпистолярный жанр, а также обращение героев друг к другу в песенной форме, широко используя традиции устной народной поэзии. Это абсолютно верный ответ. Поэт главной социальной позиции героев обнажает их в диалогах, во взаимоотношениях, видении общей цели, а не в авторском повествовании. И предпоследний вопрос. В каком возрасте Арби Мамакаев стал членом Союза писателей СССР? В 15 лет, 18, 20, 22. Я думал, это очень легкий вопрос, кстати. Так, мне помнится, что он стал членом Союза писателей Чечено-Ингушетии в 1934 году. Но Тогда ему было 17 лет. есть некоторые несоответствия в дате его рождения, поэтому, возможно, такой ответ. Но в каком году он стал членом Союза писателей СССР? Может, он... Кстати, приказ о его принятии есть в музее Арби Мамакаева. Кстати, бывали там? Очень хотелось бы. Я думаю, Эдуард будет рад видеть. Мы наслышаны об этом музее, и как-то раз в наш университет приходил Эдуард Мамакаев, он рассказывал о работе, которую он проводит в данном музее. Это действительно большая работа по сохранению такого достояния, как творчество Арби Мамакаева. Верно. Так. Стал членом Союза писателей СССР. У вас есть право на ошибку. Но хотим ли мы ею воспользоваться? Но это 9-й вопрос, в принципе. 9-й вопрос уже. То есть, в принципе, у вас есть возможность услышать 10-й финальный вопрос Так, с уверенностью. смотри, я думаю, что в возрасте 18 лет. Мне тоже так кажется.
Но есть некоторые сомнения. Чтобы не было сомнений, необходимо воспользоваться правом на ошибку. Либо 18 лет, либо... Во сколько? Значимая дата в его творчестве — это еще и 1936 год, когда он окончил рабочий факультет и начал работать в редакции «Ленин-Мяка». Так что, возможно, и в 20 лет. Так. Член Союза писателей СССР. Надо сказать, что нас такой юный возраст писателя не удивляет, поскольку свое творчество он начал очень рано, и шло оно у него очень плодотворно. Всего за несколько лет он написал большое количество произведений и успел их издать до того, как в его жизни начались трагические события. Я думаю, здесь я, наверное, должен сказать, что он прожил неполные 40 лет, и то, что он рано остался без родителей, и, безусловно, его судьба была крайне трагичной в плане того, что на него доносили, его пытали, он немало сидел, поэтому, безусловно, и, конечно, у него судьба была трагичной, но в целом в те годы, конечно, судьба чеченской интеллигенции была очень трагичной, не только Арби Мамакаева, конечно. Я предлагаю воспользоваться Несмотря на все эти правом. трудности, он мужественно понимал те и победы, и поражения равно. Да. Хорошо, мы тогда воспользуемся правом на ошибку. И выберем ответ Б. 18 лет. Мне кажется, что 18 лет. Мне тоже так кажется, но есть некоторые сомнения, поэтому мы выбираем право на ошибку. Это окончательный ответ. Да. Право на ошибку и Б. Будучи студентом, Арби уже писал для газеты, работал диктором на радио и учился на курсах драматургии. Примерно в то же время были изданы его первые стихи, и 20-летний Арби Мамакаев стал членом Союза писателей СССР. Это Вот. неверный ответ, но благодаря подсказке вы идете дальше. И вот как вы думаете, про что будет 10-й финальный вопрос? Мне кажется, что вопрос будет связан с его трудовой деятельностью, а не творческой, потому что это один из значимых периодов его деятельности в целом. Давайте посмотрим. Корреспондентом в какой газете работал Арби Мамакаев в самом начале своей трудовой деятельности? «Ленинский путь», «Свет», «Родина», «Знамя труда». Как я уже сказала чуть ранее, в 1935 году, наверное, все-таки, он начал параллельно с учебой работать в редакции газеты «Ленинский путь». Да. Ленин-Мяк. А в газете «Знамя труда» он работал уже намного позже, когда После он жил возвращения. в Казахстане. Да, газета называлась «Онхайгун Байрак». В газете «Свет» Сярло он издавался, по-моему. А «Родина» — это название газеты на сегодняшний день Даймахка. Мне кажется, что... Я помню, что первая газета, в которой он работал, это была газета «Ленинский путь», поэтому здесь мы уверенно выбираем вариант А. Да? Думаю, что да. Да. Ответ А. На самом деле это блестящий ответ. Вряд ли вы все разложили по палочкам. После окончания начальной школы он поступает на рабфак, который заканчивает в 1936 году. Затем работает в редакции газеты «Ленинский путь». Абсолютно верный ответ. Уже, как я уже говорил ранее чуть, в 1938 году, работая на радио, он одновременно учился уже на высших курсах драматургов. И вы абсолютный победитель, я вас поздравляю с этим, небольшие подарки вам. На самом деле я очень рада, что сегодняшний выпуск был посвящен именно творчеству Арби Мамакаева. Несмотря на то, что все школьники нашей республики еще с ранних классов знакомы с его творчеством, некоторые вещи забываются, я была рада освежить свою память и вспомнить некоторые моменты из его творчества.
Мне очень понравилось сегодня участвовать в программе «Эрудит». Хотелось бы поблагодарить вас за приглашение. Вопросы были действительно очень интересные. Радует, что мы смогли ответить на все вопросы и дойти до финала. Я, в свою очередь, хочу пожелать процветания вашей программе. Надеемся, что еще не раз здесь побываем. Деларис Хелл, я рад, что вы приняли приглашение, пришли. Горд, что вы выиграли. Да, Латвия Гертюэл, да, Латвия. Это была интеллектуально-познавательная телеигра «Эрудит», и я ведущий Рамзан Абуев. Если вы хотите принять участие в нашей игре, пишите и звоните на номер, который вы сейчас видите на своих экранах. Адюкюэл, Маршал.